Я уже позамерз, тебя ждать. Да, не особо. Минут 10. Серега пробирает. Улыбнись. Тебя снимает камера. Чисто облепиховый лес. Можно компота наварить, облепихи нарвать. Ну. Компот. Я же говорю, на течке на этой окуня стоят. Это первый? Я хочу большого окуня. Блин, как ты их видишь? Я в поляриках не вижу. Что-то они передумали. Зря ты того отпустил, он им все рассказал. Давай, вылезай из своей коряги. Блин, по-любому щука должна быть. Ну, наверное, каким-то или давлением, или чем-то прибитая, что ли. Если никак не проявляет, или может время не то. Должна вот под этими корягами где-то сидеть она. Вообще думаю, по той стороне лучше пройтись, там как-то, я смотрю, ветра меньше цепляет. Ну, за счет деревьев. Он, получается, не на ту сторону идет, он как-то прямо туда идет ветер. Как в трубе. Аккуратней. В глине утонул. Если хочешь окуней, вот чуть повыше на струю пройди, я тебе говорю, там реально их много. И там такие вот, у меня на вот такие, на 80-е воблера там выходили окуня. Ну, понял, выходит, короче, как бы пытается сожрать, короче, но промахивался. Я прям вот так вот, помню, на месте, короче, вот так вот воблер оставил и на месте его поддергивал, но у меня там тонущий. И он, атаки 3, короче, было. Он выходит, хап, и не может его схватить. Вот чуть выше там вот струя. Да, наверное, и здесь тоже, мне кажется, должны быть. Давай. О. Видишь, для нее не предел. Она по 110-ку сожрала бы. Так. Ты можешь фоткать так, как будто она большая? Поближе ее надо. Сейчас. Куда вот забраться, когда взял? Посередине прям. Я понял, зацепился, начал сдергивать, пока она паузу хорошую дала. И, получается, сдернул и подсек ее. Короче, надо большую паузу давать.
жабры, в принципе, не цепануло, галстук как чисто. Щучка. I can almost feel you walking in the distance, but I Забагрил красноперку. Ну, можно сказать, одну 110-ку разловил. Оказалось, почему-то что шнурок кинулся. О, инквизитора тоже разловил. Сегодня прям везет. Взялась. Инквизитор разловлен. Открывай рот. А, ты не можешь рот открыть. Да можешь ты тут все. В лес. Такая вот щучка. Ну, может, грамм 700, может, до килограмма. Не знаю. Шуршало. Вот такого вот окушка сейчас снял под мостом. Время темно. Спрятался.